Давайте. Раз, два, включаем. А где слова? Должны быть слова и по них ты делаешь. Там готовы. По-американски. А, когда на меня будет, надо будет что делать, да? Мороз. Слова, да? Зайчишка, зайка сидит. Сейчас я буду, да? Зайчишки готовы. Зайка будет. А я на нее свой йога. А что? Под. Махноногая, замечу я. Хромоногая. Оля, ты должна была быть елочкой. Лошадка! Кровенький! Мужичок в кровинках, блин, потерялся. Срубил он нашу елочку. Посадила, побежали.